you go crazy. Друзья, всех приветствую! Сегодня в этом обзоре мы с вами рассмотрим полноразмерные наушники от компании One Audio стоимостью $79. И приходят эти наушники в большой по габаритам коробке с минималистичным оформлением, где на лицевой части имеется изображение самих наушников, присутствует логотип компании, имеются сертификаты Hi-Res Audio и указано название этой модели, а именно A6. Ну а здесь уже сзади указаны технические характеристики этих наушников, и за звук в этих наушниках отвечает один динамический драйвер диаметром 40 мм, а сопротивление составляет 32 Ома. А также, поскольку это беспроводные наушники, они получили поддержку кодеков AAC, SBC и LDAC и Bluetooth версии 6.0. Ну а теперь давайте лучше рассмотрим комплектацию этих наушников более подробно. Наушники. Кабель с USB-C на USB-C и большая инструкция по использованию и настройке наушников. Эти наушники очень небольшие, весят они 240 грамм и имеют закрытый тип конструкции. Они практически полностью выполнены из пластика, за исключением некоторых моментов, а лицевая панель у них здесь имеет золотистый логотип компании, и тут рядом находятся целых 9 акустических отверстий. Ну и радует здесь довольно хорошая регулировка оголовья вот таким вот образом, с надежной, кстати, фиксацией. А вот амбушюры тут, конечно, выполнены из кожзама, они достаточно упругие и с вполне хорошей плотностью. И если у вас не слишком огромные уши, то я уверен, что вам будет довольно комфортно пользоваться этими наушниками. И обратите внимание на то, что чашечки здесь регулируются на 90 градусов. И причем наушники можно очень удобно вот так вот сложить и взять куда-нибудь с собой. Жаль только, что никакого кейса, ни мешка для их хранения в комплекте нету. Ну а здесь у них располагается разъем Type-C для зарядки и проводного подключения. Еще здесь есть отверстия для микрофонов, и всего их 5. Еще есть кнопка регулировки громкости, и можно как увеличивать, так и уменьшать громкость. А при ее удержании на 2 секунды плюс можно включить следующий трек. А если уже удержать минус на 2 секунды, то можно вернуться к предыдущему треку. Ну, отдельная кнопка включения и выключения наушников является многофункциональной. И с помощью нее вы можете ставить треки на паузу, воспроизводить их дальше, а также отвечать на звонки при ее одиночном нажатии, либо сбрасывать их, нажав 2 раза. А еще нажав 2 раза вы можете вызвать голосового помощника, если вы вообще им, конечно, пользуетесь. И еще тут, конечно, есть еще кнопка для включения режима шумоподавления либо прозрачности. Ну а также, установив фирменное приложение One Audio, которое доступно как на iOS девайсы, так и на Android, вы получите быстрый доступ к настройке этих наушников. И подключившись уже к ним, здесь мы можем увидеть текущий заряд батареи, есть дополнительные настройки, где можно изменить имя устройства, отключить устройство, удалить устройство, ознакомиться более подробно с инструкцией по их использованию. Также здесь есть голосовые подсказки, и можно изменить их язык с английского на китайский, либо отрегулировать громкость самих подсказок. Ну а еще обновить прошивку. И на данный момент у меня стоит последняя версия 0069. Ну а вот уже перейдя на главный экран, нас встречает быстрый доступ к шумодаву, к различным режимам прозрачности, а также здесь еще есть эквалайзер с 3 готовыми пресетами: поп, бас и супер бас. А также еще доступна здесь пользовательская настройка эквалайзера, где можно отрегулировать более наглядно все частоты на 7-полосном эквалайзере, который, конечно, далеко не идеален, но в целом-то неплох. И я вам от себя вообще советую все-таки остановиться именно на пресете для поп-музыки, потому что, как по мне, именно с этим пресетом эти наушники звучат более сбалансированно и правильно. Но еще здесь есть возможность найти наушники, подключиться сразу к 2 устройствам, есть игровой режим с более низкой задержкой, еще есть напоминание об окончании ношения наушников, здесь можно поставить таймер от 30 минут до 4 часов. Еще можно ограничить максимальный уровень громкости, включить режим LDAC, и есть еще автовыключение с таймером от 15
до 60 минут. Ну а последняя настройка, эффект кинематографического звука, делает просто звуковую сцену по восприятию шире, но я от себя не советую включать данную настройку. Ну а приобрести динамические наушники One Audio A6 вы сможете прямо сейчас в официальном магазине компании One Audio на AliExpress, либо на их официальном сайте oneaudio.com. А все необходимые ссылки на покупку этих наушников, как всегда, будут в описании и в закрепленном комментарии под этим видео. А также вы там еще найдете промокод, который дает скидку $10 на AliExpress. Ну а теперь давайте подробнее поговорим о звучании этих наушников, которые я уже успел протестировать как с Android девайсами по LDAC, так и с iOS девайсами, где уже доступен только AAC. И разница между кодеками, конечно, есть, и она сразу слышна, но даже на AAC звучание осталось вполне достойным и приятным. И из коробки без эквалайзера эти наушники выдают сбалансированный живой и музыкальный звук, в котором нет ощущения какой-либо перегруженности или искусственности в подаче. Это, конечно, далеко не уровень дорогих аудиофильских моделей, тут нету той глубокой микродетальности или предельной техничности, но при своей цене они звучат действительно хорошо. И скажем так, за 4500 рублей я ожидал гораздо более упрощенной подачи, а тут все оказалось как будто бы даже с запасом. И низкие частоты в этих наушниках сразу дают понять, что производитель хотел сделать акцент именно на удовольствии от прослушивания. Бас здесь выраженный, ощутимо телесный, с хорошей глубиной и плотной текстурой. Он не просто гудит, а именно работает. У него есть и масса, и атака, и ощущается уже тактильный удар кика, особенно на живых барабанах и в электронной музыке. А панча, как по мне, очень даже достаточно, чтобы ритм был более упругим и драйвовым, и при этом затухание получалось мягким и естественным, без гулкости или какого-то раздутого мидбаса. И этот бас, как по мне, точно не перетягивает на себя прям все ваше внимание, а именно отлично сбалансирован в миксе и хорошо сочетается уже с теплой серединой. И да, средние частоты здесь прям теплые с легким уклоном в музыкальность, то есть это точно не сухой, не мониторный звук, а именно комфортная, наполненная живая подача, где вокал звучит плавно и естественно, особенно женский, который прям подается без резкости, но при этом он не теряет своей необходимой выразительности, а гитары и клавиши уже имеют вес и телесность, и в целом середина в этих наушниках воспринимается как довольно прозрачная, поскольку она не проваливается за басом и не теряет своей воздушности и детальности, как это часто бывает уже у недорогих моделей. И здесь есть прям такое максимальное ощущение цельности, когда все звучит словно в таком едином музыкальном потоке. Ну а высокие частоты я бы описал уже как комфортные и сбалансированные, то есть они не резкие, не утомительные и без намеков на какие-либо сибилянты. Детали подаются прям плавно, но не мутно. Тарелки звучат естественно и с легким приятным блеском, но они никогда там не режут ваш слух. В общем, это тот случай, когда можно просто слушать часами и уши не устают, и причем даже на высокой громкости звук не становится каким-то колким и раздражающим, и остается максимально теплым и комфортным, то есть как я люблю. Ну а сцена получилась умеренно широкой и с хорошим распределением инструментов по планам, но конечно вы должны понимать, что закрытая конструкция этих наушников накладывает свои ограничения, но тем не менее глубина и воздушность здесь есть, и пространство нормально ощущается, особенно в треках с живыми инструментами, где можно уловить уже не только ширину, но и все слои, и все читается разборчиво, без каши, смазанности и зажатости. И в итоге эти наушники оставили у меня очень положительное впечатление. Я, конечно, не ожидал от них каких-то чудес, но получил вполне цельное, сбалансированное и музыкальное комфортное звучание, которое просто приятно слушать. Да, они не подходят там для сверххирургического тонкого аудиофильского анализа, не про безумную там микродетальность и сцену на километры, но в своей ценовой категории они звучат живо, энергично и с характером. И что особенно важно, они удобные, реально легкие, компактные и не создают вот этого неприятного вакуумного эффекта. Хорошо изолируют от внешнего шума и при этом сидят на голове очень комфортно. И в совокупности с тем, как они звучат, это, как по мне, делает их отличным вариантом на каждый день. Еще бы чуть шумодав и режимы прозрачности им улучшить, то было бы вообще отлично. В общем, если вам сейчас нужны недорогие, но сбалансированные по звуку и удобству наушники, которые просто приятно слушать, то смело могу вам рекомендовать их к покупке. Ну а ссылка на покупку этих наушников, как всегда, будет в описании и закрепленном комментарии под этим видео. С вами был IC Genius, спасибо всем за просмотр, всем удачи и пока.